Что, доброе утро. Вот ночевали в таком месте. Ночью еле-еле нашли вроде. Такое вот странное дерево с большими колючками. Некоторые колючки даже днище палатки прокололи. Ну, не критично там. Главное, чтобы по крышке не залезли. Вот там сам город Камышин. Вот он протягивается. Там Волга видна. Не знаю, на камеру видно, не видно. А тут получается вот такая горная местность. Мы, получается, на самой вершине горы. Не, хотя не на самой вершине, еще можно выше подняться. Туда получается вниз спуск и опять подъем. Горы, горы, горы. Ну, место более-менее хорошее. Но что-то все равно не очень хорошо получилось поспать. Вот. Что-то дождик начал покапывать. Я думаю, сейчас он чуть-чуть покапает и пройдет. Батареи полностью заряжены. Сейчас осталось до конца собрать вещи. И сегодня уж и доехать до Волгограда. Первая цель сегодня. Как-то так. Будем снимать дальше. Ну что, ребята, мы остановились вот в таком классном месте. Ну, вон там наши заряжаются электробайки. Алмаз пока пошел мыться. Я уже помылся. И помылись. И вот нам накрыли стол. Это, не доезжая в Волгограда, какое-то село. Я напишу в описании. Вот, это уже я. Потому что тут жара 30 градусов, а мы одеты там флисовые штаны, флисовая кофта, куртка. Короче, надо будет сейчас как-то все запаковывать и скорее всего пойдем на почту или СДЭК или что-то там, чтобы отправить это все домой и не возить с собой, потому что вещи объемные и багаж маленький, и все это проглатывается. Много места. Вот. А тут такой берег классный. За яблонями не видно, конечно. Ну, классное место, красивое. Наконец-то почувствовал тепло южное, именно, а не этот холодрыгу. Вот именно только сегодня, наверное. До этого дня как было тепло, но не так. А вот сегодня прям жарит, как надо. Короче, такие дела. Сейчас дожидаюсь Алмаса и садимся кушать. До Волгограда осталось километров 30. Вот. Выехали на такой участок дороги, где идет ремонт. Здесь спокойнее. Вот в Волгограде, ближе к Волгограду очень сильно растеплело. Это вот сейчас едем 29, а если стоять на солнце где-то 35 получается. Едем, а Алмаз вон едет вообще в шортах, сланцах и футболке. Ну, я примерно тоже так ехал. Решил одеться. Вот. Сейчас еще решил в Волгограде часть теплой одежды оставить, потому что, я думаю, она мне больше не нужна будет. Едем дальше. Что мы в Волгограде? Доехали. Решили по приложению вот эту розетку. Блин, это приложение нас так выручает. Не надо искать, бегать, где зарядиться. Спасибо этим разработчикам. Сходил в Паркхаус. Зимние вещи отправил почтой домой и купил пару легких вещей. Не теплых, так скажем. Потому что жара вообще стоит неимоверная. Ну и в Сочах, наверное, примерно так же и будет. Заряжаемся, выезжаем из Волгограда и ищем место для ночлега. На такой план сегодня. Вот чисто случайно заехали на заправку. Сначала начали заряжаться. Вот там на улице есть у них розетки. Но розетки, видимо, слабые. Как мы на 4 киловатта включили, они, видимо, рубильник снизу вырубился. Вот розетки. И нам заправщики любезно предоставили другую розетку. Такие хорошие люди. В принципе, у нас и так аккумуляторы заряжены на 75%. Ну,
если с утра аккумулятор заряжен, все равно приятнее выезжать на полном заряде. Сейчас заряжаемся 15 амперами. Я попробую показать. Не всегда это приложение врубается. Вот 15 амперов, 80% заряженного. Сейчас буквально 15 минут заряжаемся и поедем. Это выехали с Волгограда. При выезде с Волгограда ужасная пробка была. Нам повезло, что мы еще двухколесные. Если на машине выезжать, наверное, пришлось бы выезжать часа 2. А так мы выехали, ну, не знаю, ехали на 30-40 минут. Все пробки объезжали. Кстати, в Волгограде заметил, сами вот эти полосы широкие, и между автомобилями ездить очень удобно. А у нас в Казани они очень узкие, и между автомобилями так и проедешь. Получается, мы просто спокойно ехали между рядами. Там 1,5 метра, грубо говоря, было. Вот, сейчас зарядимся и поедем искать ночлег. Как всегда, что-то вон везде темно, темно. Надеюсь, дождика не будет. С той стороны посветлее. А там прям все темно, как будто дождик или не знаю, что такое. Надеюсь, нет, не дождик. С утра мы с Алмазом под дождь попали. О, кстати, а тут вот Ленин стоит, точнее его бюст, видимо, чтобы его не выкидывать, сюда принесли. Сегодня мы хотели проехать 300 километров, но все-таки не получилось. Поздно выехали, а потом я вот уже до этого снимал видео, заехали в село Олень, так и называется, где нас накормили, дали зарядку, помылись. Очень понравилось. А так, в принципе, проехали мы 233 километра. Вот. Ну, если у Алмаза был бы тот аккумулятор, в принципе, мы спокойно бы по 150 проезжали. А так приходится Алмазу чаще заряжаться. То есть Алмаз заряжается практически каждые 100 километров. Ну, и как не практически, а каждые 100 километров. А я могу, в принципе, спокойно проезжать и 150. Вот я сегодня проехал, не помню, 120 километров, и у меня еще остаток был 30%, насколько я помню. То есть на этом остатке можно еще было спокойно проехать 30 километров. Вот такие дела. В принципе, пока все нормально, поломок нет. Велосипеды себя чувствуют отлично. Кстати, когда мы ехали... Откуда мы выехали, Алмаз? С какого города? Поднимались в горы. Ну, посмотрели температуру мотора. У меня по программе показывало 98 градусов. Вот, по ощущениям, температура мотора Алмаза чуть-чуть выше вроде было. Ну, в принципе, эти моторы до 100 градусов переваривают вообще отлично. Ну, Куаньшуни говорят, что и 150 градусов переваривают. И есть люди уж, которые неоднократно это все проверяли. Вот. И защита у меня, в принципе, еще стоит. При 110 градусах у меня сразу идет понижение мощности. Ну, это контроллер Келлер так запрограммирован. А при 130 градусах контроллер полностью отключает мотор. То есть, по идее, защита хорошая. При желании даже перегреть его не получится. А это, наверное, вот как раз и мы проверим на серпантине, когда поедем уже в сторону Сочи. От Туапсе, от Джубки в сторону Сочи. Там прям хороший серпантин будет. Подъемы, спуски, разгон, торможение. И вот это самая такая езда, которая быстро мотор нагревает. Вот. Сейчас зарядимся, найдем место для ночлега, покушаем и спать. В принципе, уже Волгоград проехали, до моря осталось недалеко, километров, ну как там, 900, насколько я говорили. Ну и по навигатору так где-то километров 900 получается.
Ну, надеемся, ну, за 3 дня, наверное, не получится. 4 дня, это где-то так у нас доедем. На сегодня все.